Добрый день! Меня зовут Перепелятник Елена, и я представляю Ростовскую региональную общественную организацию семей, воспитывающих детей-инвалидов и детей-сирот «Ветер перемен». Основным видом деятельности нашей организации является социализация особых деток, а также помощь семьям, воспитывающим детей-инвалидов. Штатным работником организации является председатель, он же в лице бухгалтера. Структуру организации можно представить следующим образом. Общее собрание, правление, председатель, председатели районных отделений, члены организации. Мы ведем учет членов организации и уплаченных ими членских взносов, а также учет добровольных и целевых средств, внесенных благотворителями. Также учитываем расходы на текущую, уставную и благотворительную деятельность. Юридически наша организация зарегистрирована 21 марта 2017 года. До этого времени бухгалтерский учет не велся. Без систематизации учета, ведения данных членов организации, учета прихода и расхода средств, а также распределения этих средств по счетам невозможно вести деятельность НКО. В ручном режиме это занимает очень много времени, сложно создавать отчетность, повышается вероятность ошибок, что в бухгалтерии нежелательно. Это и сформировало потребность в приобретении специализированного продукта. По мере использования программы 1С «Рарус Бухгалтерия» для нашей некоммерческой организации планируется обучение персонала с помощью готовых инструкций и вебинаров. В первую очередь обучение активистов организации правильной работе в программе 1С «Рарус» с помощью готовых материалов разработчика, чтобы извлечь максимальную пользу от автоматизации процесса ведения бухгалтерского учета. Надеемся, что программа 1С «Рарус» для нашей организации будет понятна в использовании. Благодаря программному продукту мы сможем содержать в порядке нашу бухгалтерию, а также подавать корректные и своевременные отчеты во все государственные учреждения. Спасибо большое за предоставленный программный продукт 1С «Рарус». Но есть на свете ветер перемен. Он прилетит, прогнав ветра измен. Развеет он, когда придет пора. Ветра разлук, обид ветра. Сотни лет и день.